Друзья, всем привет! С вами канал Green Time. Мы решили поделиться с вами нашим опытом создания альпийской горки. Альпинарий будет изюминкой и украшением вашего сада, эффектно выглядеть на протяжении всего дачного сезона и притягивать к себе внимание. Чтобы узнать все тонкости по созданию этого ландшафтного элемента, смотрите это видео. Для того, чтобы альпинарий смотрелся максимально декоративно, важно правильно продумать место его расположения. Лучше выбрать солнечный участок, хорошо прогреваемый весной. Это может быть восточная сторона сада. Также стоит учесть защищенность этого участка от ветра. После выбора места начнем его подготовку к сооружению горки. Необходимо снять верхний слой почвы, дерн, вскопать участок лопатой. Подготовку всего места для альпинария мы показывать не будем, чтобы видео смотреть было интересно. Последним этапом уберем корни растений. Очень важно сделать дренажный слой в основании будущего альпинария. Битые кирпичи, гравий предотвратят застой воды и переувлажнение почвы, что благоприятно отразится на росте ваших альпийских растений. Не забудьте немного уплотнить и разровнять дренажный слой. Почва для альпинария должна быть рыхлой, дренированной. Для нашей горки мы взяли речной песок и добавили в него немного огородной земли. И, получив смесь, стали укладывать ее на дренажный слой порциями в одно ведро. Мы сразу стали уплотнять почву, а в идеале нужно подождать 2-3 недели для проседания и уплотнения грунта. Для еще большего уплотнения почвы обильно прольем весь грунт водой. Важный этап в создании альпинария – подбор и установка камней. Камни подбирать нужно по двум основным правилам. Первое – они не должны быть округлыми, как в реке или на море, а угловатыми со сколотыми острыми краями. Второе – камни необходимо взять одной или нескольких похожих по структуре и цвету пород. Перед укладкой остальных камней начнем покрывать площадь горки плодородной землей. В будущем почвопокровные растения закроют голую землю между камнями. Устанавливают камни на горку тоже по двум правилам. Первое заключается в том, что плоская грань камня должна быть на земле, как на настоящем горном склоне, ведь мы воспроизводим именно такой ландшафт. Второе правило – некоторые камни лучше размещать парами, будто бы это расколотый валун. Этот камень для альпийской горки не совсем подходит, мы планируем заменить его, когда найдем более подходящий. Через неделю мы начали высадку растений на альпийскую горку. Начиная с января стали выращивать многолетники из семян. На канале вы можете увидеть видео про выращивание многих из них. Первым делом мы посадили очиток белый. Сейчас он выглядит как плотная изумрудная подушечка. Как же без молодила, отличного почвопокровника? Не знаем, что за сорт, но увидим, когда вырастет. Теперь очередь седума лизард, тоже со временем превратится в голубоватую куртинку. Камнеломку теневую посадим, собственно, на теневую сторону альпинария. Там она будет чувствовать себя комфортно.
А камнеломку артенца высадим наоборот на солнечный склон. Она не любит затемнений. На солнечный склон также посадим чистец шерстистой овечьи ушки. На задней части горки также будет расти самшит, который мы планируем стричь под шарик. Песчанка горная весной украсит альпинарий обилием нежных белых цветочков, но ее мелкие листочки тоже декоративно смотрятся. Наша альпийская горка готова. На ее создание мы потратили всего месяц. Подписывайтесь на канал, если вам понравилось видео, делитесь своим опытом. Через год мы покажем изменения, произошедшие с альпинарием. Всем пока!